Ну вот это уже... Всем здравствуйте. Это уже карточка на следующую пару. До этого была, понятно, 107-я. Ну так получается. По очереди с какого-то момента, в общем-то, все подряд лыжи. Значит, хорошая лыжа, то, что я только что тестил, она очень простая в понимании. У нее спокойный... Что, работает? У нее спокойная реакция, хороший вход в поворот, хорошая... Хорошо держит траекторию, можно позволить себе веселиться, можно позволить себе очень много того, что на других, может быть, даже более продвинутых лыжах позволять себе не очень хочется, потому что слишком жестко это тоже не всегда хорошо. К этому вы должны быть готовы. Ну вот уже лучше я встаю. Окей. То есть... Понимаете, да? Простые в понимании, но хорошего уровня, достаточно их для того, чтобы получать много удовольствия. То есть и вход, и быстрые повороты, и потянуть немножко больше в сторону гиганта. Все очень хорошо получается, и возможно это будет, ну я не знаю, лучший выбор, не лучший выбор, но близко к тому. Да? Хорошо. Хорошо, ставлю хорошо, реально понравилось. Да, было приятно, просто фан. Не спорт, может быть, не такой вот, но фан. Дальше? Дальше, поехали. Давай. Все, всем пока, подписывайтесь, лайки и так далее, комментарии закрыли, неважно. На форум, с форума на форум, пост, перепост и так далее. Давай, вали пока. Давай, пока.